Галина Демидова. Заварила баба чаю. Заварила баба чаю с мятой ароматную, самовар поставив пышный, с росписью усатую. Созвала подруг пивучих, бусы красные надела, напекла блинов пахучих, кренделей румяных дело. Приходили в избу люди в ярких сарафанах. Мужики стали являться с крашенным баяном. Песни, пляски, разговоры, да заваристый чаек, кучерявые узоры, в древней раме образок, блюдцы, расписные ложки, запах меда, хлеба, ярко вышиты дорожки, будет вам потеха. Заварила баба чаю с мятой ароматную, будет праздник, обещаю, будет ночка сладкую.